Здравствуйте еще раз. Тема моего сегодняшнего семинара — это мое учение о Боге, реализация фактора вечности. В данной теме я рассматриваю саму фактологию, так скажем, факторизацию такого события, как вечность, в плане логического понимания этого явления, так скажем. Например, человек смотрит на какую-то бесконечную среду и считает, что там существует структура вечности. Ну, как бы вот есть некий фактор вечности. И каким образом эту структуру восприятия реализовывать именно структуру вечного развития. Вот в данном случае речь идет о том, что в качестве аксиомы действия является то, что в восприятии человека существуют такие объекты, скажем так, реальности. Например, можно было предположить, с точки зрения Бога, он мог бы создать структуру, где именно мир воспринимался бы, например, в ограниченном варианте. Но тогда получается, что существовала бы все равно мысль, что за данным ограничением что-то есть. То есть фактор реализован именно в продукте мышления человека. И когда мы рассматриваем вот эту граничную часть, то, например, рассмотрим такой принцип. Есть клетка у человека, и информация от этой клетки развивается в любую сторону. Например, там клетка ноги, и информация каким-то образом излучает в сторону мозга. То получается, что вокруг есть клеточный уровень. Тогда, если с точки зрения восприятия клетки рассмотреть организм человека, то все равно клетка каким-то образом воспринимает внешнюю среду за счет процессов иммунообмена, каких-то процессов развития межклеточного пространства. И получается, что зрение клетки — это то, что в наиболее интенсивной форме проходит в организм человека. То есть это получается, что фактически, например, структура питания, структура каких-то обменных процессов. И получается, что если зрение в кавычках клетки рассматривать как структуру промежуточную между тем, как делает Бог, создавая клетку, и как человек воспринимает свою клетку, то мы получаем, что именно фактор вечности для клетки реализован в том, что существует некая динамика процессов возле нее. То есть когда какие-то движения, изменения, события межклеточные происходят, и идут обменные процессы, то для клетки существует внешняя среда, то есть динамика прилегающих процессов. И вот если мы перейдем уже к человеку, так скажем, в целом, с точки зрения взаимодействия с вечностью, то получается, что здесь существуют тоже элементы такого управления, что чтобы человек воспринимал в структуре вечности какое-то движение, например, управляющий уровень такой, что если мы рассмотрим область вечности как некое вещество, то именно выделение этой фазы вещества это есть действие пространства больше, то есть человек воспринимает действие как пространственное действие. И вот когда мы начинаем, например, дальше создавать по типу клеточного, не обязательно клеточного, по типу любого другого явления, где есть опознавание действия, расширять сознание человека в сторону вечности, то мы видим, что сознание Бога — это есть само состояние этого вещества. То есть сознание Бога включает вот этот фактор вечности, включает структуру некой вечности, которая воспринимается человеком. И получается, что стыковка на отдаленных линиях сознания, там, где вечность не дифференцируется, то есть человек считает, что там впереди вечная структура, вот именно стыковка, она и есть фактически структура такого управления, что сознание Бога и человека реализовывает вечность как таковую. То есть фактический план, так скажем, фактологический, что вечность просто может существовать с точки зрения логики восприятия, переходит в структуру реального действия, создания структуры вечности, создания вещества вечности или технологии вечного развития. Здесь мы видим, что именно развитие человека внутри этой системы, то есть человек должен приобретать какие-то свойства вечности, то есть вечно жить, вечно развиваться. Это есть действие Бога, человека и, вообще говоря, самого пространства, так скажем, вечности, само пространство развития человека. То есть, когда человек может в любой точке спроецироваться и иметь вечное развитие, получается, что под понятием проекции может быть просто перемещение физическое. И здесь получается, что именно статус человека сам по себе имеет вот эту фактологическую систему вечного развития. То есть получается, что клетка человека, о которой я сказал, или в целом сам человек, он также имеет эти свойства. То есть здесь воспринять фактор, так скажем, это иметь эти свойства. Система восприятия — это и есть, значит,
обозначает то, что человек это имеет. Вот к чему в основном вот я сейчас хотел привести управление, что если бы человек, например, не обладал структурой именно вечности, да, вечного развития, он бы тогда не воспринимал именно так структуру внешнего мира. То есть воспринимать можно только подобную систему. И исходя из этого мы сразу же строим следующий уровень управления. Ну, например, там, с точки зрения, предположим, каких-то социальных законов или конкретно юриспруденции даже, да, рассмотрим область человеческой деятельности. Здесь существуют процессы, которые, ну, можно назвать там постоянными, да, там, вечное количество лет, они будут иметь одну и ту же, в принципе, константу, да, там, вечное развитие человека или просто жизнь человека, обеспечение жизнедеятельности там, человека, общества в рамках каких социальных процессов, юридическое обеспечение. И вот если мы из структуры значит, этой системы выделяем структуру, собственно говоря, каких-то юридических актов, то мы видим, что здесь получается система управления такая, что вот сами акты, да, можно как бы, ну, просто выделить их и как-то уже дальше подразделить на структуру вечного развития, структуру обеспечения текущих уровней там, или там, осмысления там, прошлых параметров управления жизнью. И вот здесь вот каждый может выделить как бы по-своему, но есть стандартная величина. И вот если мы, например, не занимаясь там, глубоко юриспруденцией, но хотим использовать механизм, или занимаясь глубоко и хотим использовать механизм этой как, науки в плане вечного развития, или там, фактора вечности, да, то мы можем здесь выделить именно взаимодействие человека с юридической как бы, стороной, или социальной стороной, ну, там, с политической стороной, с неким социумом, в плане именно тоже факторизации вечности любой вот этой величины. И получится, что, например, так скажем, юриспруденция — это есть уровень, который интегрированно, опять же, рожден уровнем мышления человека. Все-таки, то есть, где вот именно структура вечности, да, реализована в структуре очень системного, ну, за счет истории развития, там, наличия каких-то элементов цивилизации современной. И мы здесь можем видеть, что если, например, мы хотим сделать технику безопасной, мы должны также примерно рассматривать именно область вечности, и уже информация с этой области, как бы, которая в виде, ну, некого света там, светит на технику, создает определенную структуру эксплуатации, например, да, работы с этой техникой и так далее. Вот если, например, чтобы человеку оздоровиться, да, вот, например, с этой позиции управления, нужно сделать так, чтобы пространство, вот как у Бога, пространство вечности отделено от пространства как бы действующих событий. То есть для Бога понятие вечности — это конкретная материя. И здесь получается, что в этом случае мы должны, например, какой-то механизм, там, организм в управлении перевести в структуру именно вечной величины, как бы вот структуру именно материи вечности. И вот когда вы начинаете изучать структуру именно материи вечности, то тогда понятно, что, предположим, технологии воскрешения, технологии регенерации, да, органов, хотя регенерация — это абсолютно часто другая технология, если человек не значит, ну, как бы преодолевал порога биологической смерти, то регенерация — это совсем другой процесс. Но тем не менее, именно структура как бы восстановления организма, здесь видно, что главный принцип данного управления, особенно при воскрешении, это абсолютный уровень доступности для любого восприятия. У каждого человека есть структура воскрешения. Любой это должен уметь сделать в любое время, на любом расстоянии, независимо от вообще чего-либо происходящего. Да? То есть в связи с этим, кстати, совершенно четко понятно, что, например, технология воскрешения — это процесс, который должен как бы передаваться просто идеологически, без всяких каких-то там возмездных действий или там сопутствующих действий. Человек должен передавать как естественную вечную среду. И вот когда человек понимает, что структуру вечности можно передавать как вечное, ну, как бы явление, да, то внутри этой системы нет каких-либо действий. Вот обратите внимание, что сама вечность, она воспринимается как некая статичная система управления. То есть я вот специально здесь усложняю управление, ну, в плане там, словесного сопровождения, да, что когда вы начинаете видеть именно через слово управление, это один уровень, если там усложненная система там, выражения явления, это как бы одна величина управления. Если мы упрощаем, то мы видим другую сторону как бы одной и той же медали, получается. То есть обратная сторона медали — это есть упрощение или адаптация. И получается, когда мы, ну, если не про медаль говорить, а про некую систему, значит, управления, то
все явления реальности, как бы, выраженные, сосредоточенные на бесконечном удалении от восприятия человека, это есть как раз-таки концентрированная вечность, где нет каких-либо как бы явных событий. Это некая величина, которая обладает там фактором спокойствия, фактором отсутствия действия или некого такого бездействия, как бы внешнего. Но как только человек туда втягивается, то скорости начинают быть сверхвысокими. И, кстати, если мы эту структуру, исходя из как бы, чисто как некая версия, да, гипотетический фактор вечности, что человек считает, что да, вечность возможна. В данном случае я начал именно с этого, что мы не говорим о том, что материя вечности, а мы говорим, что в принципе существует такой вообще фактор в нашем восприятии, он может как бы существовать. И уже мы из этого делаем полноценное управление, где вечность реализована. И в связи с этим мы здесь должны четко видеть, что как только мы выделяем за счет такого как бы логического постулата, что вечность может существовать, выделяем структуру нашего действия, то есть визуализацию, да, выявление структуры вечности и уже управление через эту структуру, то получается, что достаточно одного как бы предположения, да, или некой версии развития реальности, как вот Бог делает у Бога, что версия, что действие, это в общем-то одно и то же. И получается, что когда мы начинаем делать управление такое, что уже отсюда, да, как бы мы получаем фактически реальную вечность, то получается, что за счет как бы репродукции, что ли, деятельности мышления мы получаем реальную величину. То есть мир видоизменяется достаточно многогранно, и что человека ждет в будущем, да, человек не всегда точно знает, но если он научится собственное мышление переводить в структуру реального вечного развития, то получается, что ему достаточно что-либо промыслить. Например, он может считать, что если человек там находится где-нибудь в пещере, да, долгое время, и тогда у него возникает эффект ограниченности системы. Тогда получается, что он там, как только он выходит на поверхность, то здесь возникает элемент сопоставления структуры мышления. И вот чтобы у человека, как бы находящегося в пещере, и когда он уже вышел, структура мышления была синхронна, то есть когда он уже вышел из пещеры, он должен, в принципе, сразу же воспринять все мышление, когда он находился в пещере. То есть, проще говоря, как не попасть, да, в пещеру, как не быть ограниченным в пространстве, для этого нужно все время видеть открытое пространство управления, то есть как бы более большое, да, пространство. И если на уровне как бы механическом, как я сказал, как только он выходит, там есть там спелеологи, предположим, да, вот по анализу их психологического состояния, вот именно при выходе моментально идет охват всего уровня действия, когда он находился в пещере. То есть первое, что он проецирует в своей памяти, это когда он там находился. Любой человек понимает, когда он там даже в детстве кто-то залазит, какие-то люки, как только он вылазит, моментально первое ощущение, что вот охватывается весь период, когда он еще был там, предположим, где-то там лазил в каких-то таких пустотах, да. Тогда получается, что если мы вот этот механизм, как бы изучим с точки зрения там психологии действий, восприятия, то здесь видно, что действие Бога это есть в первую очередь момент более, что ли, широкого масштабированного действия. Мы воспринимаем практически то, что было до сих пор, как бы в ограниченном варианте, да, пространственном, опять же. То есть вот получается, что вечность создает как бы локальную структуру в управлении. Вот вечность все время переводит структуру восприятия в более, что ли, сначала ограниченный пространственный вариант. И вот если мы мышлением переходим на вечность, то есть как вообще понять, что мы перешли на структуру вечности, как это понять, вот о чем я здесь в данном случае говорю. Мы должны сначала осознать всю структуру, связанную с допространственным уровнем реакции. То человек должен быстро осмыслить, как бы мгновенно, все, что связано с уровнем до перехода. Там космонавт перед тем, как открывает люк, он сначала как бы промысливает, все ли он там приборы включил и так далее, и так далее. И вот этот вот уровень осмысления, мгновенного осмысления, точного совершенно, как только элемент точности вы осознаете,
здесь уже начинается как раз-таки уровень перехода. Восприятие. Как только вы попадаете в восприятие в эту структуру вечности, все, дальше уже вы, во-первых, здесь возникает такой уникальный момент, душой, духом сознания видите структуру вечности фактически как внешнюю величину некую такую, ну, пространственную, как бы характеристику некого поля там даже, как полевую величину, в плане там поля там, электромагнитного и так далее. Значит, ну, то есть это даже часто не визуально, а духом ощущается как поле именно. И с другой стороны, вы находитесь внутри системы. Но при этом, когда вы находитесь внутри системы, вы находитесь все равно уже здесь. То есть вы воспринимаете элемент, например, сознанием, что вы сделали управление перехода в вечность, а когда смотрите извне, вы видите только саму вечность. То есть в вечности вы как бы выводитесь из уровня управления, в уровень контроля. И получается, что исходя из этого, ну, например, если человек там долго устает, все время какие-то одни и те же вопросы, одни и те же задачи, он как бы сам себя, кстати, часто выталкивает в поле контроля над внешней вечной величиной. Как вообще решить вопрос? Надо вывести структуру вне контроля, как бы не присутствовать в системе. Тогда получается, что вы, предположим, самостоятельно имеете, ну, то есть вы, скажем так, имеете какую-то задачу управления, тогда получается, что эта задача реализуется быстрее, она как бы обходит структуру вечности по наиболее короткому пути. И можно видеть, что короткий путь — это есть решение. То есть, вот, например, возьмем какой-нибудь там сегмент, сферку, запустим на это пространство вечности. И хотя может быть там длинный путь, но вот решение вечности отражается как самая короткая величина. Это еще один признак вечности. Любое решение находится на максимально близком расстоянии к человеку, физическому телу человека, пространство. Например, пространство вечности находится здесь, да, на расстоянии там, 15 сантиметров. И оно там имеет какие-то свойства, там, предположим, система развития, может быть, это вся внешняя реальность до этого момента. И когда вы начинаете видеть самые близкие системы решения, вы видите, что они находятся в структуре вечности, и вечность при этом как бы находится все время дальше. Ведь понятно, мы же так и воспринимаем, что вечность — это все время какая-то более, да, далекая величина. И получается, что это такое своеобразное пространство, которое как бы одновременно удаляется, но и одновременно содержит сегмент в себе, как бы не содержа его физически, то есть оптики там не существует. Здесь события есть, они тоже находятся на каком-то интервале вечности. Например, там вечный мир, ясно, что там куда-то в бесконечную величину мир развивается, но этот сегмент, который мы видим даже глазами, все равно как-то, не то что как-то, а вообще он находится в этой системе. Но как только мы начинаем видеть вот эту плоскость, которая удаляется при анализе структуры вечности, это и есть реальная вечность, которая существует уже не как там фактор некий, а как конкретная величина. И вот если мы начинаем выделять в структуре управления конкретные величины, то в принципе тогда, например, там, лечение заболеваний становится не проблемным совершенно уровнем. И в принципе там дальше получается, что мы можем там регенерировать ткань, да, например, делать там, воскрешение ушедших и так далее. И получается, что в данном случае мы действуем так, ну, потому что структура вечности — это структура, которая практически отвечает на там, все вопросы человека, ну, как бы потенциально, да. И если мы хотим потенциальное действие вывести на реальное, то мы тогда получаем следующий уровень управления, что реальное действие там, в самой системе вечности содержится уже как осуществленное действие, и здесь можно видеть, что да, в вечном уровне развития в любом случае осуществляются величины управления, любые. Поэтому, ну, именно сознательного толка, так скажем, да, поэтому там, конечно, можно выделить сегмент информации, который соответствует конкретно вам. И исходя из этого вы можете получить решение как бы своего вопроса таким образом, что если вы хотите сделать управление, получить, ну, не обязательно речь идет только там о воскрешении, там, полной регенерации, это как одна из частных задач, имеющая, в общем-то, равный статус для вечности, любая величина является равной величиной. И когда вы начинаете рассматривать фактор своего собственного присутствия в этой величине, то получается, что вы как бы находитесь, ну, на месте, то есть как бы в неподвижном, что ли, состоянии на уровне управления. Тем не менее, управление очень интенсивно совершается. Ну, предположим, там идут новости по телевизору, но человек может при этом их не смотреть, да, а делать свое дело и так далее. То есть вот получается, что ситуация такая, что
если уж Бог делает управление, находясь в покое со всеми элементами реальности, то, находясь в реальной системе вечности, именно как бы ощущение или там реальная величина покоя — это и есть управление. И тогда уже человек действительно находится в структуре вечности, которая определяет его следующий период действия. То есть получается, что следующее действие — это есть производная вечной величины. Вот я к чему пришел, что начал как бы с некого условного позиционного ряда, да, управления. Ну, в общем-то, выглядит так, что, например, мы считаем, что существует вечность. А пришел к тому, что это позиционная величина, которая практически определяет любое следующее действие. Вот, кстати, на оптике вот эта связь, она буквально, да, вот прям рукой показываю, где оптика выражена. И, например, слово «например» — это здесь, да, например, мы считаем, что существует вечность. Ну, например, мы считаем любое другое, что там осенью такой-то листочек упадет с дерева. А упадет он или нет, это надо еще посмотреть, сходить в это место. А в данном случае мы как бы считаем и получаем управление, которое связано с нашим личным действием. И когда, например, вот вариабельность как бы мышления, да, ну, как бы такая, что ли, вероятностная сторона, что ли, которая вообще существует в мышлении, начинает постоянно приносить следующий фактор именно вечного управления, то человек приобретает уверенность в том, что он, в принципе, из любой мыслеформы тогда, да, из любого свойства реальности, там, с любого объекта реальности, может получить управление. Совершенно конкретно, например, там, вот видеокамера, там есть какой-то оптический сигнал. Я могу просмотреть оптический сигнал и взять отсюда взять управление на реализацию, потому что все равно же я знаю, что существует оптическое действие этой системы. Но я могу взять не видеокамеру, могу вообще взять какой-то сегмент в воздухе и считать, что он имеет оптическое преломление, ну как там любой человек знает, что существует действие света, например, да? Или взять, например, какую-то третью, там, 10-ю отдаленную планету, любую, и тогда уже я хочу посмотреть на уровне диагностики. Ну, простая задача, как можно диагностировать самолет, чтобы он там не упал. Откуда брать вот этот свет, эти знания, там, эту оптику. А просто нужно всего лишь навсего смотреть из сопоставительных величин, чтобы вот вечность была внезапной для данной системы. То есть мы видим локальную систему и вдруг внезапно приводим структуру вечности. Как только я вот показал там видеокамера, воздух и так далее, какая-то третья планета, но между планетой видеокамера здесь, воздух здесь, да? А планета далеко, но тем не менее, я же сказал, быстро и восприятие почти однотипное. Структура, вот прикоснувшейся вечности, она была достаточно быстрой к той планете. Как бы. То же самое, если я диагностирую самолет, вот, кстати, простое свойство диагностики техники. Значит, просто-навсего быстро проявлять структуру макромассива именно фактологической вечности, не массу вещества, а вечность, потому что тогда будет влияние на, идти на систему. И придется делать управление дополнительно, чтобы получить информацию. Потому что начнется управляющий уровень. А именно вы сначала смотрите, что это нормированный уровень, вы должны его определить в структуре, тоже, кстати, вечного развития, но уже личного, бесконечности. А потом уже, привлекая массив именно фактологический, что именно фактор, как бы волну, не наполненную веществом, так скажем. Но это именно вечность. И вы сразу моментально видите всю структуру, буквально, кстати, можно видеть насквозь. Вот можно диагностировать самолет просто, или там технику, или там человека, но человек другое дело, там сразу видно управляющий уровень и его личное участие. А если это какая-то механическая величина, то очень полезное свойство, или там дом, да, как защитить дом от терактов, там, от того, чтобы он не был разрушен там, именно из-за стихийного, например, бедствия. Здесь самое главное тогда уровень соприкосновения, где дом касается по уровню фундамента Земли, структура, как бы платформа, связанная в проекции максимальной степени к вечности, вся Земля и большой массив информации. И одновременно внешний контур замыкается на контур как бы пространственной вечности. То есть мы берем как бы из этих кирпичиков вечности, строим модель, очень простую, как бы фактически двухуровневые, там, состоящие из двух параметров. Фундамент и все, что выше. И достаточно в структуру вот этого вечного развития взять
ну, как бы в вечности взять и немного по часовой даже стрелке прокрутить, можно видеть сигнал с интервалом там, за месяц буквально от события, что может происходить в плане возможного там, разрушения и так далее. Кстати, вот на таком принципе работают мои кристаллические системы, они сначала контуры здания, а потом уже работают по поиску этого сигнала, и все, как бы в поисковом режиме. И если сигнал начинает возникать, за месяц уже видно, что здание может разрушиться. Тогда уже надо выявлять причины. Это что, теракт, или это стихийное бедствие, или вообще, может, конструкция здания уже как бы такая, что здание старое, предположим, и так далее. И получается, что если мы вот эту вот структуру как бы динамичной вечности начинаем выкручивать, что ли, так скажем, в динамику, то есть мы берем и ей как бы какие-то свойства, ну не то, что даже свойства, а мы берем и в какое-то место помещаем этот сегмент информации. И он начинает работать. И вот еще почему он работает, как проекционная величина. А в вечности все равно же есть все события реальности. И как только мы где-то как бы контачим, ну вот, например, там фундамент дома, взяли, спроецировали, мы как на полотне видим события. Вот и все. Логический смысл очень простой. Единственное, как я сказал, принципиальным уровнем является переход в эту структуру на уровне души, духа, управления. То есть вы находитесь внутри системы, при этом она, как бы, вы должны видеть свойства системы, там, да, понять, там, живая вечность, она вас берет и выводит вне системы. При этом вот уровень вывода, он не виден, там присутствует Бог. Вот когда вы не видите уровень действия, значит, это действие Бога. Потому что вы же дальше, чем действие Бога, уже не видите, как бы, ну, как бы не должны видеть, да, считается. Но при этом Бог же, Он дает любые знания, как, ну, в общем, настолько глубокие, насколько вы хотите. Вы можете увидеть, как вообще вы были выведены из структуры вот этого массива вечности. Например, есть там матрица, да, там n измерений каких-то. Как вот взять один параметр и вытащить отсюда, как бы, чтобы он был, ну, как бы незаметен. Если мы возьмем там стеркой сотрем, это будет видно, да. Значит, но мы можем взять и этому элементу задать другое вообще значение, хотя бы мысленно. И получается, что другое значение, другое содержание, это и есть уже другая система. И получается, что в мире, кроме человека, вот если вот человеку нельзя задать другое значение, а вообще любой другой системе можно ввести систему действий другого типа. Человек создан по образу подобию Божьему, его нельзя видоизменить. И, кстати, вот в прогнозе можно четко сказать, что человек не видоизменяется ни при каких условиях там, развития систем клонирования и так далее. Значит, он абсолютно защищен в плане там, именно видоизменений. То есть понятие там, разных мутаций, это, как правило, локальные действия, которые там лечатся и так далее. И когда мы вот этот, ну, как бы матричная, это условная величина, можно взять любое там растение, тот же лист, и сделать так, чтобы он там не свалился и был зеленым, или там рос где-то в том месте, где нет, ну, влияния осени, да, вечно зеленый вариант. То есть мы можем делать управление так, что мы сами как бы доводим это управление до уровня собственной реализации, то есть вечность действия. Вот как вообще можно довести до уровня реализации, когда ваше действие является таким, что вы можете действовать, ну, как бы вечное количество времени, да, именно действие. И когда вы начинаете вечность действия, например, вы поставили задачу, и вам нужно что-либо совершить. Ясно, что если ваше действие содержит, ну, как бы вечное количество элементов, то получается, вы достигаете управления в любом случае. Хотя время ограничено, может быть. То есть время не вечное, да, в этом случае. И вечность действия при каком-то локальном конкретном времени, там, секунда, например, приводит к реализации. А значит, получается, вы должны участвовать вместе с Богом, с другими людьми в действии, в общем-то, совокупном. Вот здесь вот вырисовывается именно роль социальных процессов, когда, например, общество понимает ваше действие, когда не понимает, когда там поддерживает или там не поддерживает. Чтобы общество поддерживало ваше действие, оно должно быть в тех же задачах. А как бы получается, что в современных условиях, да, есть возможность глобального ядерного уничтожения. И это действительно, там, вероятность такая существует, все знают. Поэтому, чтобы каждый участвовал в этом, кто-то сделал прибор, кто-то там в виде Greenpeace там проучаствовал где-то в какой-то акции, кто-то там занимается, например, там технологией моего учения, но при этом, при всем,
Каждый имеет право заниматься чем угодно, лишь бы он хоть что-то делал для того, чтобы Земля не была уничтожена. И вот здесь вот возникает элемент, вот этот центр стягивания, да, в системах макроспасения, центр стягивания для реального спасения цивилизации, он и есть уровень как бы концентрированной вечности, выраженный уже в событийной форме. И вот когда мы переходим уже к уровню макроспасения, то вечность тогда уже действительно переходит в структуру событий. Во всех других случаях вечность может быть именно структурой внешней величины. И здесь, кстати, вот на оптике это механически даже очень четко видно, что локализация света, то есть свет становится более ярким, более концентрированным, и мы видим, что структура вечности, она, это, в общем-то, та реальная величина, на которой строится позиция, например, макроспасения. То есть в идеологической форме вечность всегда имеет материальную основу. Вот, кстати, интересное свойство реальности, очень уникально сейчас я показал. Именно в идеологии вечность превращается в вещество. И если мы хотим, ну, там, себе там, 10 грамм вечности отсыпать куда-нибудь в карман и, предположим, куда-то отнести, мы должны тогда быть очень идеологически устойчивыми людьми. В противном случае, как бы, мы имеем просто информацию, да? Значит, но для того, чтобы нам получить вещество вечности, ну, там, мы, например, получили идеологическую устойчивость, ну, получили некое убеждение, ну, просто это наш личный выбор, и мы решили жить вечно. Ну, все, значит, вещество есть, да? Тогда нам нужно сделать так, чтобы какие-то элементы, там, механические элементы, там, какие-то микросистемы были вечны. Мы взяли и это вещество туда, ну, там, немного, как бы, ввели, там, посыпали и решили проверить свойства вещества. То есть мы вечные получили вещество и решили, как бы, механически это продлить. Но здесь, оказывается, вот вообще возникает принципиальная, как бы, ну, проблема, что ли, да, в истории развития цивилизации, информации, что другое вещество, пока оно как бы не синхронно по уровню подобия его с человеком, на уровне, может быть, отдаленного действия, на уровне даже как бы восприятия, как для человека, да, элементов вечности, что ли, вечного развития, оно совершенно как бы не реагирует на это. Для него это тоже как бы информация. Просто. Вот в чем разница между системой как бы внешнего мира, который не сформирован, и уже который существует. И получается, что на отдаленном уровне, чтобы этот объект был синхронен или там в одной амплитуде развивался человек в вечности, он должен быть либо, значит, в системе полного контроля от человека, ну, для вещей это достаточно просто, да, либо он должен, как правило, те, кто в полном контроле, все равно переходят в систему как бы независимого уровня соразвития. Вот именно принцип соразвития, принцип свободы как бы действия, да, свободы выражения. Ну, для некоторых систем это очень просто, и вроде как некуда дальше этому уровню там как-то развиваться. Например, есть там стол, он и стол, куда ему там дальше, да, развиваться? Есть другие формы столов. Но, значит, восприятие человека может быть шикарный стол, там уникальный стол. Опять же восприятие человека. И по аналогии мы можем искать у Бога, где есть развитие человечества. То есть мы нашли путь развития уже у Бога по сопоставлению. Он видит человека, а вот его путь развития, понятно, что это вечное развитие. Потому что только такое вещество существует в плане структуры, да, развития вечности. То есть мы пришли к веществу, которое производит сам Бог, получается. Вот. И я вот сейчас, кстати, впервые говорю, что такой уровень действительно существует. Все вещество, да, произведено Богом, но именно сам Бог, который дает людям в чистом виде структуру именно такого вещества, как вечность. Когда вы начинаете это видеть, вы находите присутствие такого вещества в элементах реальности. Кстати, вещество можно выделить физическим путем, если знать это свойство материи. И если мы, например, ну, там, кусочек вещества там, возьмем и, предположим, выцарапаем, да, там, иголкой, например, условно, значит, из какого-то более большого массива, то что-то, вопрос такой, что станет с другой частью? Во-первых, структура вечности такова, что интегрированно существует свойство. Бог вечен, и ничего, во-первых, не станет. Просто мы получим эту структуру, но вот чтобы было так, как делает Бог, мы должны получить эту структуру, ничего не изменив в самом веществе. Вот у меня, кстати, есть открытие, создающее область информации,
Значит, там как раз я показывал, геометрически показываю, что в любой вещи, вот есть плоскость стола, или любой там квадратный сантиметр отсюда взять, существует точка создания этой реальности. Геометрически она вычисляется. И вот эта вот опорная точка, кстати, вот в кристаллах я эти опорные точки свои использую именно в патентных системах, где они являются именно структурами переотражения света. Потому что точка создания — это всегда некий сток. Как бы свет ни делся, он всегда попадает в эту точку. И, кстати, на геометрии очень четко видны эти линии. То есть достаточно пустить в ультрафиолете, например, и прям видно. Сначала, вот я, например, вычислил математически, показал точку, потом пустил ультрафиолет, и точно в эти прям буквально там до микроуровня попадает этот свет. Получается, что если мы, например, кстати, вот при диагностике тех же зданий, да, чтобы определить возможный там какой-то взрыв, теракт или просто просело здание, мы же тогда в здании, как контуре, да, должны просто эту точку найти, как в целостном объекте, и все. И когда мы имеем эту точку, то действие прибора, оно вообще упрощено. Что делает прибор? Он всего лишь навсего точка опорная прибора, там, или микроплата, или кристалл, фиксирует одну другую точку. Это сплошная линия. Не как некая перетяжка, да? И получается достаточно кому-то там за эту перетяжку зацепиться, все сразу видно. Там нет такого там какого-то длительного сканирования, там, и сами приборы поэтому очень упрощены, вот, которые локально на периферии отдаются, эти модули, они достаточно упрощены, и, потому что система-то простая, и математика описывает именно простой вариант. Вот часто же бывает, что простые вещи, они как раз таки эффективны, да? То есть все достаточно часто большое и сложное описывается очень просто. И исходя из этого мы уже переходим к тому, что, например, когда вот мы говорим про душу человека, да, это многосложное понятие. Но есть же душа человека, где есть простота передачи информации, простота действия, да, естественность действия. То есть все люди ходят, и наиболее простые действия совершаются как действия духовные, но духовные, высокодушевные действия, они же простые, они просто осознаются людьми. А при этом душа содержит огромное количество информации, чтобы высокодуховное действие совершить. Но высокодуховное действие, оно достаточно просто для восприятия другими людьми. И получается, что если мы, предположим, вот этот фактор информации начинаем, коррелировать, сопоставлять с внешней реальностью, то вот эта вот волна вечности, она четко отделена от состояния души человека. То есть человек всегда определяет внешнюю систему. Духовный человек, там, душа человека — это всегда управляющий уровень, а структура вечности, там, информация вечности или там, некое вещество вечности — это всегда внешняя система, кроме случаев, когда вещество там, работает на созидание, там можно металл добавлять и так далее. У меня просто была научная работа как-то в 91 году, я работал в ТАШКБМ, и есть такой АМГ материал, АМГ, специальный сплав, и он используется там, в космическом приборостроении. И вот, чтобы лазер, там первые эксперименты не прожег, мы там добавляли специально, причем, как оказалось, достаточно добавить в одном блоке там дополнительное вещество, и материал в целом держит лазер. Лазер, он распространяется пятнообразно, хотя общий пучок, но пятна хаотично часто падают. И независимо от этого хаоса, достаточно вычислить одно место, добавить вот этот сплав дополнительный материал локально, не весь покрыть неким там защитным материалом, и сплав все время держит излучение. То есть физически, практически, просто я много работал в этой теме по защите именно от сверхмощного излучения. Физически получается, что именно защита, то есть в плане создания вечного материала, не в плане том, что он же такой же материал АМГ, он достаточно, в общем-то, даже мягкий, но создание динамических функций статичной системы. И вот этот элемент, как я сказал, в матрице, да, сделать так, чтобы форма была изменена, можно сохранить даже ту же самую форму, но создать динамические функции статичной системы. И вот поэтому, когда мы смотрим на внешний мир, да, на внешнюю реальность, то макродинамика, то есть любые динамические процессы, которые существуют в этой системе, это статичное проявление Бога.
Поэтому да, там религии разные совершенно, но там именно один Бог, который дает всю информацию, да, все знания, то есть единый Бог-создатель, значит, он как раз-таки и показывает как бы разный уровень восприятия. Поэтому и там получается разные религии, разные структуры отождествления с вечностью, даже от региональных зависит уровней. В принципе, чем больше фундаментальных религий, тем лучше, хоть их будет там сколько угодно. Вопрос в том, что наиболее там популярные, которые делают управление, главное, что там есть принцип «не убий», да, то есть получается вот распространение вот этой системы там, в бесконечность, и мы видим, что в будущем на уровне как бы даже религиозном, интегрированном, или у каждого там будет народа там, или региона какая-то своя религия, или интегрированная, это не суть важно. Главное, чтобы объединение в плане веры в вечное развитие, именно веры в действие Бога, это был все-таки уровень реального бесконечного развития, что для бесконечности нужно, видимо, значит, вот даже отсюда определенное иногда религиозное действие, религиозный уровень, религиозный статус, который может часто не быть отражен как религиозный статус самим человеком. А вообще говоря, в структуре будущего у любого человека на религиозном статусе есть уровень восприятия вечности. И при этом, даже если человек атеист, да, например, тем не менее есть определенная волна как бы вот этого мягкого света, где уровень личной веры или там интегрированной религиозной веры в структуру будущих событий дает опорную структуру, где форма вечности или фактологическая форма некая, где вещество еще не выявлено, несет именно в структуру убеждения, например, там, в действии Бога, в правильности действий Бога и так далее. И получается, что по сути это по большому счету не имеет значения часто внешняя там, именно какая-то фактологизация. Главное, что человек должен жить там, счастливо, быть здоровым, жить вечно, а что он там думает, да, он должен быть, конечно, созидательным. Например, каким образом, там, какие возле него религии, направления, научные, там, в каком обществе он живет, это, вообще говоря, не должно быть принципиальным для человека. В общем, для него это принципиально, как бы для некого такого универсального человека. Вот с точки зрения Конституции, она как раз таки защищает такое право, да, любого человека. И исходя из этого, мы посмотрим, если, например, есть там Декларация прав человека, общенародный такой, международный уровень, то здесь получается вот это вот интегрированное, скажем, вещество вечности, оно достаточно четко проявлено в виде, кстати, действий отдельных людей. Например, мы берем и строим такую некую модельную, что ли, задачу, берем один кусочек, крупинку этого вещества, и через Декларацию прав человека передаем человеку, вот посмотрим, куда он принесет, да? Создаются конституции, создается какая-то система развития реальности, и мы видим, что структура вечности — это есть уровень развития как такового в плане именно выраженного личностного развития. То есть личность, когда развивается, видит перед собой вот эту структуру вечности, как бы наверняка осознает. Это то, что осознает человек. Вот, именно, кстати, как пространство осознает. И вот здесь получается, что локальный проявленный уровень воспринимается как некая внешняя стандартная как бы, да, реальность. И очень важно, что с точки зрения отдаленных событий, кстати, человек всегда контролирует свои собственные действия. Человек имеет уровень, позволяющий ему всегда видеть стратегически отдаленные события. Вот через эту, кстати, структуру, объективизированную структуру вечности, через как бы вещество вечности, через уверенность там, в будущем вечном развитии, там, в общем-то, без разницы, через религиозный принцип, собственную практику и так далее. Кстати, в собственной практике опорные системы такие, что человек вполне может видеть устойчивость процесса будущего, потому что он практически ведь уже сделал какое-то действие, да, он совершил событие, он уверен в себе, и это, в общем-то, тоже очень серьезный статус управления. И ведь если человек делает управление, так как, например, Бог делает, он же все будущие и прошлые события уравнивает, а для этого он должен сам быть в уровне там, полного знания за счет прошлых, да, событий и точного знания будущих. То есть Бог знает будущие события так же, как Он точно знает прошлое, получается. И исходя из этого мы можем четко говорить о том, что чем больше концентрации мы достигаем в структуре прошлых событий, как бы сведения в одну точку некого яркого свечения, тем точнее мы
как бы контролируем, да, будущие события. Ну, это логический фактор управления. На уровне души, если речь идет о неком заболевании, там, или, предположим, значит, на уровне духа, когда надо быстро излечить какое-то заболевание там, у другого человека, например. Если человек сам здоров, он может там себе какие-то события улучшить резко. Вот здесь вот именно структура взаимодействия, где прошлые события и будущее как-то как бы взаимодействуют, этот фактор, он исчезает. То есть прошлое часто остается жестко в прошлом, нам не нужна, да, прошлая конструкция, нужен здоровый человек. И тогда получается, вот откуда вот за счет мощного там выхода структуры вечности Бог, получается, отсек, да, структуру прошлого. Ну, ведь механически, ведь как получается свет, который сейчас существует, да, и что помнит человек, это, в общем-то, разные вещи. Почему свет обладает такими свойствами, как сейчас? Если структура прошлых событий физически не была отсечена, то он бы имел другие свойства, он как бы тянулся бы шлейф, да? Человек, например, может продумать что-то, и тянется шлейф прошлых мыслей, как свет некий, да, который касается прошлого. А на физическом уровне произошло отсечение. Получается, что, ну, я несколько так механистически объясняю, но чтобы вот здесь вот увидеть именно скорость движения вот этой величины вечности. То есть вечность, она, получается, большая, да, не имеет как бы каких-то там очертаний, а вот Бог показывает, что можно использовать как инструмент локальный, имеющий конкретную поверхность. И когда вы начинаете это видеть, сверхскорость отсечения как бы структуры прошлого, это мощнейший элемент вообще вот даже оздоровления. Вот при очень каких-то сложных даже там ситуациях, в случае там каких-то проблем там быстротекущих, да, например, там, ну, бывает там такси, человек может что-то съесть, не то, отравление, там что-то, нужно очень быстро отреагировать, да, или укус некого животного, там, ядовитого и так далее. Значит, здесь вот именно структура работы вот этой характеристики вечности, отсечение информации, именно отсечение, настолько быстро, что информация не успевает соприкасаться. То есть вы, в принципе, ее даже как бы не трогаете на уровне, что ли, какого-то действия, информация просто не реализовывается. Вот здесь вот, вот этот уровень, он очень важный. Использование этого механизма позволяет, кстати, очень мобильно управлять группой событий, даже событиями, которые, в общем-то, считаются как бы непреодолимыми. Вот. То есть, например, конгломерат событий, да, и считается логически невозможно никак вот в короткое время их видоизменить, казалось бы. Но за счет того, что вы вводите в структуру вот такой сверхмощной, да, быстродействующей вечности, вы, получается, события можете коррелировать там, и спасать там, ну, очень большое количество людей, например. Или делать так, чтобы, например, там, дом не обрушился, если вы успеваете его там, или у вас есть время с ним работать. Да? А в принципе, ведь каждый из нас, когда занимается управлением, все равно несет ответственность за любой дом, и все равно надо уметь работать так, по возможности, чтобы ничего не разрушалось, как бы почти на фоновом уровне. То есть если считать, что вот мы можем контролировать, что любой кирпич, который вообще никому не нужен, и его можно контролировать, чтобы он не разрушился, все, система, в общем-то, уже устойчива. Вечное развитие, вообще говоря, реализовано в технологическом плане там, для каких-то вещей, а тогда еще один уровень действия идет на человека, тогда он более уверен, что он живет уже, мало того, что он, например, если даже сам умеет, да, жить вечно технологически, то еще внешняя система управляема становится. Хотя бы за счет диагностики, там, ожидания действия системы. Обрушится дом, не обрушится, будет там какая-то проблема, не будет. Но он еще и в дальнейшем может и управлять системой за счет сознания. Но это уже другой фактор. Это по воле каждого индивидуально. Нужно ли управлять или не нужно. Но самое главное, что это все равно макросозидательно. Управление — это всегда действие помощи соседнему человеку. Всегда. То есть мы ни при каких условиях этого человека не обходим, иначе управление просто не осуществляется. Потому что он должен получить пользу от управления, так же Бог и делает. Почему? Действительно, Бог всегда дает вечную жизнь, Он дает действие, а действие — это всегда помощь. И вот когда вы начинаете видеть вот эту структуру, то получается фактор вечности, то есть вообще некая даже область вечности, которая дает управление. И вы, когда начинаете видеть вот это свойство реальности, что вечность — это, кстати, еще и ускоритель вашего действия, любого. Эту информацию можно вытягивать и делать ускорение.
более того, я как сказал, можно просто продумать и получить ускорение, то можно видеть, что вот в вечном развитии даже структуры, которые не объявлены как системой вечности, а просто вы их как бы, ну, продумали, да, или там придумали, что-то просто восприняли, они являются мощным фактором реального вечного развития. Как только вы это понимаете, вы эти технологии начинаете внедрять, все, считайте, что это вот дополнительный достаточно мощный метод, который гарантирует даже в условиях как бы отсутствия целенаправленной информации реальное вечное развитие. А это значит оздоровление, это значит просто нормальная, спокойная, там, счастливая жизнь человека. На этом я сегодняшний семинар заканчиваю. Спасибо большое за внимание.